Ну а сейчас мы узнаем мнение о референдуме на юго-востоке Украины у лидера ЛДПР Владимира Жириновского. Он на связи по телефону с нашей студией. Владимир Вольфович, здравствуйте. Добрый вечер. Как вы можете расценить ту явку, которую сегодня, собственно говоря, мы видим все на востоке и юго-востоке Украины? Ну, эта явка превышает все средние нормативы по Европе, когда проходят выборы или депутатов национального парламента, или президентов страны. Это говорит о том, что люди хотели референдума, хотели выразить свою политическую волю. Они не могут и не хотят жить в составе нынешней Украины. И мы видим, какое насилие распространяется по всему Юго-Востоку, в котором участвуют и правоохранительные органы Украины, и набранные какие-то спецотряды, их можно назвать эскадроны смерти или карательные подразделения, вместе, кстати, с депутатами Верховного Совета Украины. Референдум показал, что и Луганская республика, и Донецкая Народная Республика, они изъявили одно желание – стать независимыми государствами и, возможно, в будущем обратятся к Москве, к руководству нашей страны с просьбой о принятии в состав России, или в состав СНГ, или в состав государства союзного России и Беларусь. То есть вот референдум завершен, и идет подсчет бюллетеней, и можно заранее уже сказать, что абсолютное большинство голосов будет за придание статуса независимых республик и в Луганске, и в Донецке. И народ обеих областей Украины и получил такое право. Это право принадлежит всем гражданам планеты Земля. Но после того, когда без всякого референдума была провозглашена независимость Косово на чужой земле, Сербии, то здесь происходит лишь восстановление независимости. Еще в 2018 году была провозглашена независимость Донецкой республики, а Луганск входил в состав России. Это границы были новые, административные, в период советской власти. А до установления советской власти все это были губернии России. И города все эти, Луганск и Донецк, и все ближайшие, Днепропетровск и, допустим, Запорожье, это раньше назывался Александров, и все города Юго-Востока России, или Одесса, все это было создано русскими под руководством Российской империи еще это 200 лет назад. Поэтому никакой Украины здесь не было. И сегодня вот исторический день, 11 мая, для жителей Луганской области и Донецкой области, они заявили своим голосованием, что они не хотят оставаться в составе Украины. Тем более Украины, не только той, которая угнетала их и мешала им говорить на родном языке, мешала им считать себя русскими. Ведь большинство жителей Украины всегда были русские, абсолютное большинство. А большинство жителей Луганской области, Донецкой и близлежащих на 90% были русскими. Но за эти 23 года людей заставляли записываться украинцами, то есть шла насильственная украинизация. Насильственная. Это чудовищно. Поэтому как Украина может стремиться вступать в какие-то европейские институты, когда она грубо нарушает права своих граждан? И референдум проходил под дулами артиллерии, танки, БТРы. Последнее, что ему еще нужно, это начать бомбардировки собственной страны, применяя авиацию. И такого не было никогда еще в истории человечества. То, что творит сегодня киевская военщина и министры в лице министра внутренних дел Аваков или СБУ Украины Наливайченко. Слава богу, министр обороны Коваль, он все-таки еще себя ведет сдержанно и, наверное, придерживается другой позиции, но вынужден скрывать эту позицию, чтобы не быть отправленным в отставку. Но это прекрасно. Сегодня праздник. Это 9 мая жители Луганска и Донецка праздновали наш великий общий день победа над фашистской Германией. Это был праздник всей Европы, всего мира. Но киевские
значит, оккупанты, они проводят оккупацию некоторых территорий на юго-востоке Украины. Это чудовищно. Идет обстрел с высот, с определенных высот на местности. Идет обстрел населенных пунктов. Это то, что делал всегда агрессор. То, что делают, так сказать, страны, которые захватывают чужие страны. Но чтобы вот такое в мирной обстановке применялась тяжелая техника, да вообще любая, в отношении городов, населенных пунктов и граждан, чтобы просто расстреливали людей, потому что на лацкане пиджака, там где-то на курточке прикреплена георгиевская лента, даже не спрашивая ни о чем, а просто, если видят ленточку, людей расстреливают. Это отвратительно, это чудовищно, это в будущем будут многотонные уголовные дела в отношении всего нынешнего политического руководства Украины. И Европа виновата здесь. Это они поощряют, это они помалкивают. Американцы напрямую признались, что они будут биться за Украину. Она им нужна. Нужна не потому, что жители нужны, не потому, что промышленность нужна, а нужна как территория, чтобы еще ближе подойти к России, потому что это большая граница от Брянска до, так сказать, Черного моря. И вот они об этом заявили. И прямо заявили, что Россия является противником. Я 5 раз был кандидат в президенты, и меня всегда спрашивали, кто же наши противники? Я всегда на первое место ставил США, НАТО. Вот 2 главных противника. Практически США входят в НАТО, поэтому это, в общем-то, одно и то же. Вот они сегодня, в эти дни майские, когда мы празднуем победу над фашистской Германией, срывают с себя все маски и прямо говорят, что они будут биться с Россией. И сегодня на территории Украины, особенно вот Луганской области, значит, Донская, да и в других частях Украины, участвуют американцы. Не важно, что это частные охранные предприятия или еще какие-то военизированные, это граждане США. Поэтому реально идет уже столкновение вооруженное между гражданами США и гражданами России на европейском пространстве. Это так было во Вьетнаме, север Вьетнама, юг Вьетнама, Корея, север, юг. Противостояние было ГДР, ФРГ. И вот теперь в Европе. Мы в мае 45-го, весной 45-го встретились с американцами на Эльбе как союзники. А вот 69 лет спустя американцы объявляют, что мы их противники и что они с нами готовы биться за Украину. Это, представляете, если бы мы с ними бились за Мексику, чтобы господствовать в Мексике и оторвать Мексику от латиноамериканского континента и противопоставить ее США. Наверное, это было невозможно, хотя был пример Кубы, но это был плохой руководитель Хрущев, и это было давно. Но и мы ушли оттуда. Мы Кубу не присоединяли к Советскому Союзу и все свои базы там ликвидировали. А сегодня жители Донецка участвовали в референдуме, молодцы. Это замечательные люди, мужественные. У них был небольшой праздник, вот 9 мая вчера, а до 9 мая, и сегодня уже 10-11 мая, их лица посуровели, потому что они под обстрелом, под огнем живут. Они боятся выходить на улицу, на балкон, во двор, и убивают всех, и кто вооружен, кто не вооружен, и стар, и мал. Это отвратительно, это чудовищно. И мы уверены, что эти люди сбегут, они не захотят дожидаться судебного преследования, я имею в виду руководство нынешней Украины. Но так издеваться над населением, представляете, какое количество людей находится в стрессовом состоянии. Потом это будет рост заболеваний всех внутренних органов, потому что в страхе люди живут всю весну 2014 года. И сегодня у них единственная радость будет, и особенно завтра, когда утром объявят результаты референдума, а может быть даже ночью объявят, это для них будет большое облегчение, что они присвоили себе статус республик. Это они, народ, решили и не желают оставаться в Украине, которая в крови, в прямом смысле слова, топит в крови граждан своих или сжигает их. Мы видели, что страшные события происходили в Мариуполе, когда ведь не только по мирным гражданам, по
донецкой милиции, городское управление внутренних дел Мариуполя, значит, боевики киевские открывают огонь, все здание горит, и опять там будут трупы обожженные, потому что не все милиционеры, видимо, успели живьем уйти из этого здания. Это просто немыслимо. Такого никогда не было нигде. Даже в Африке, в дикой Африке, там какие-то есть правила и принципы. А здесь ведь не только боевики за деньги участвуют в расправе над мирным населением Донецкой, Луганской и других областей, но и участвуют здесь и другие правоохранительные органы. Владимир Вольфович, да. Спасибо вам большое. Вот, кстати, вы говорили по поводу наемников и боевиков. У нас есть материал, он подготовлен к эфиру. Я предлагаю сейчас его посмотреть. Спасибо вам большое за ваше мнение. Хорошо, до свидания. По данным немецкой прессы, под Славянском находились или все еще находятся около 400 наемников Академии. Национальность не уточняется. То, что они работают на американскую военную компанию, еще не означает, что они американцы. Известно лишь, что они вооружены и подготовлены не хуже, чем бойцы элитных подразделений вооруженных сил США. Журналисты ссылаются на данные Федеральной разведывательной службы Германии, которая, как сообщается, даже оповестила правительство. Информация о том, что на Украине находятся американские солдаты удачи, поступала еще во время Майдана в Киеве. Жители Славянска утверждают, что среди тех, кто пытался взять город, тоже есть иностранцы. Воюют бок о бок с такими же, как они, украинскими наемниками. Маски, форма без опознавательных знаков и чувство вседозволенности, безнаказанности. Молодые ребята, им по 22, по 23 года, а сзади стоят такие в возрасте, как я, понимаете, старше их. И нагло улыбаются, и один заявляет: что вы мне тут я наемник, я могу и застрелить, и то, и все. Я уже потом на них начал смотреть другим взглядом. Потому что... То есть они в открытую говорят, да, что они наемники? Да. Один говорит: я наемник, я могу тебя застрелить, что я хочу тебе, то и сделаю. Это ихние слова, я не выдумываю ничего. Многие не разговаривали, некоторые разговаривали, а некоторые смотрели вот так вот тупо, даже ничего не говорили. В самой Академии сообщения немецкой прессы пока не комментируют. Компания создана на руинах скандально известной Blackwater. Новый бренд, новое руководство, но прежняя суть. Частная охранная фирма, чуть ли не крупнейшая в мире, чьи сотрудники, бывшие военные, готовы за деньги выполнять миссии в горячих точках, например, в Ираке. Бойцы Blackwater охраняли кортежи американских дипломатов и иракских политиков. Были и другие задания, а еще скандалы. Сотрудников компании обвиняли в убийствах мирных иракцев, контрабанде оружия, вымогательстве. Но вот наказание никто из них так и не понес. И вот если, конечно, сообщения подтвердятся, получается, что эти люди теперь на Украине, под Славянском, рядом с боевиками правого сектора и украинскими военными, которых киевские власти отправили на восток, чтобы разобраться с ополченцами. Георгий Лебедев, Вести. И вот в продолжении темы глава Пентагона Чак Хейгел заявил в интервью телекомпании ABC, что Россия и США соперничают в украинском вопросе. Также, отвечая на вопрос журналиста, можно ли назвать Россию врагом, глава Пентагона сообщил, что наши страны не находятся в состоянии войны, соответственно, врагами не являются. И заметил, делить все страны на партнеров и противников означает излишне упрощать.